Благослови, Владыко. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Царю небесный, утешителю души истины, и же везде исполняй сокровище благих и жизнеподателю, приди всевесенны и очистены от всякие скверны, и спаси блаже души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши. Имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твоей царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Я по целебному источнику притекаю к Тебе, Амвросий, Отче наш. Ты его на путь спасения наследно наставляешь и молитвами ответы на пасти охраняешь. Скорбик утешаешь, паче же смирению, терпению, любви научаешь, молись человека любца Христа и заступницу усердную, спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Завет пастыря начальника исполнил, так чисто благодать наследовал Иси, болезное сердцем от всех сверою притекающих Тебе, тем же и мы, чадо Твое, с любовью вопием Ти. Отче святый Амвросие, моли Христа Бога, спастися душа. Преподобнее Амвросие.
Божьему житию подражает Елхиси вся красная, скороприходящая, тленного мира сего, и стопы свои направил из сих духовному учителю и прозорливцу старцу Лариону, да наставить на путь истинного жительства и благословить на подвиги спасения. Он же, провидев грядущее твое богоугодное житие, послать в обитель Оптину, и там вот ты обрел и себе доброе пристанище, все увидевши таковое Божие изволение тебе, глаголем сицевая. Радуйся Богом и равная отрасли благочестия родителей. Радуйся из младове твоей Господа возлюбимый. Радуйся книжней мудрости, усердия от юности милый. Радуйся святый подсев духоносное учение познавый. Радуйся скорой гибнущий благ мира сего отвержений. Радуйся, нетленных сокровищ, неославное желание. Радуйся, Божие произволение, спасение души твоей и славы. Радуйся, благословение на путь монашеский получили. Радуйся, преподобнее Авросия, Богомудрый учителю веры и благочестия. Иди сердце твоего благое намерение, Христос, предначерта узкий тернистый путь твоего спасения, и когда вылоси внезапно на смертном одре болезни, дади Господу обещание, аще исцелить тебя, всего себе предать и подвигам иночества, восстав же по милости Божией с одра болезни, абия прославилась все щедрого Бога, врача души телес зовя. Аллилуйя! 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 Разум божественных писаний стяжа, в страсти Божием помышлял еси, как о Господь устроит грядущий путь твоего спасения, и как оступить и на стезю многотрудного и скорбного монашеского жительства. Мы же, девящиеся твоему благому намерению, воспеваем ти. Радуйся на Бога промыслителя, всю надежду возложивый. Радуйся, дух моего благоизволения взыскавый. Радуйся, всякое испытание во спасение души понести готовый. Радуйся, совести своей обеление последовый. Радуйся, увеселение мирская возненавидимый. Радуйся, богатство земное невозлюбимый. Радуйся, Богу единому поработать и всего себе подвигнувый. Радуйся тому, дочери угодить его скотевый. Радуйся, преподобный Амбросие, Богомудрый учителю веры и благочестия. Силою любви утверждаясь в вере, поревновал еси евангельское житие стяжати по образу преподобных отцев церкви древняя, егда же дадите Господь разумение сего благоугождения, воспел еси со умилением аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Имея крепкую веру во благое промышление
Божие о спасении человека, притеклись к честному образу Пресвятые Богородицы Тамбовские, еже бысть тебе благословение родительское, и смиренно молились и владычицу, да управит путь твой, мы же видящие твое неотступное упование на милость Царицы Небесной поем ти. Радуйся, Божия Матери верная, разлюбленная чадо. Радуйся, ее священного покрова, силы тайные постижения. Радуйся, благословение родительского, через ее образ добродравный хранителю. Радуйся, заступница усердная, благодарная, радуйся, многочастив, ночи молитвы к несвязно возносивы. Радуйся, небесные помощи от нее непостыдно восприемы. Радуйся, так утешение в сердце своем обретый сладостное. Радуйся, яко умиление приял и сиплотишное. Радуйся, преподобнее Амбросие, Богом мудрый учителю веры и благочестия. Бурею помышлений движимый пришел еси в обитель преподобного Сергия Радонежского, да укрепит твое сердце на подвиги предстоящего иноческого поприща, сия России чудотворец и учитель монашеского делания, преизливающий от раки своих честных мощей токи благодатной помощи. Умилився же там, у сердцем взывал еси с радостью. Аллилуйя! Аллилуйя! Благочестие богомудрых отцев и старцев Оптины пустыни, тайно оставил еси мир и вся яже в нем, и пришел еси, не обинуяся во обитель сию во смирении души, во еже спастись и угодите Богу. Мы же, видящи вящую ревность души твоя, приносим тебе хвалебную песнь. Радуйся, древнее благо мира сего, не уничтожи минимы. Радуйся, сладость церковную познали. Радуйся, в обитель святую вселилися. Радуйся, всего себе Богу отдали. Радуйся, заповеди Божие, миленостно исполнивы. Радуйся, плоды Христово учения, славце вкусивы. Радуйся, подвига святых оцепенителю. Радуйся, чистоты душевные, неусыпны храни. Радуйся, преподобнее Амбросие, Бога мудрый учителю веры и благочестия. Богозданная пустынь приятия, яко в объятия отча, неуже кротко вселился иси, и там опеве понес иси труды послушания, келий великого старца, Бога просвященного льва, им же наставлен был иси к духовному деланию, увидев же сладость отречения, воли своя, возопил иси, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. И
сокровище Твое иноческое преуспение, облекоши Тя отцы пустыни, в ризы схимы великия, исподоби Тя подвига начальник Христос, благодати ангельского чина приобщитеся, всего ради вопием Ти. Радуйся всем сердцем Бога возлюбимый, радуйся всею души Ему послуживый, радуйся верующий многие труды непреложно утвердивый, радуйся надеждою на помощь свыше себе вооруживый, радуйся любви евангельские сокровища, радуйся даром Духа Святого вместилище, радуйся подвигом монашеских воин недолгествельный, радуйся равна Христа жития подражателю предельный, радуйся преподобный Амвросие, Бога мудрый учителю веры и благочестия. Проповедник православной веры истинного жития во Христе Иисусе явился Иси, противно Евангелию Церкви учения отрицая, и многие от пути заблуждения обратились и ко Христу Жизнодавцу, Твоя благодарственна, Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! Осиялась яко свеща многосветлая в земле российской, просвещая всякого человека, приходящего к Тебе, светом истины, люди же обременения грехми и скорби многими, обретоша в Тебе богоразумного наставника благочестия и доброго Отца всем немоществующим, страждущим и уничиженным, воспевающе таковая. Радуйся, святилище православные страны российские, радуйся, зерцало божественное, радуйся, столпи веры апостольские, радуйся, каменью надежды жизни вечные, радуйся, наставничай во всяких обстояниях Бога вдохновенный, радуйся, проповедничай покаяние рачительный, радуйся, врачу недуга тебе, радуйся, целителю болезни душевной, радуйся, преподобный Амвросие, Бога мудрый учителю веры и благочестия. Хотя последовать и самому Христу подражал еси ему всеусердно, всем книгой Его на себе и научился от Него кротости и смирению, обрел еси покой души своей, зовущей присно. Аллилуйя! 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 По лестнице духовник совершенству ангела подобному, простерл еси лучи любви своя по лицу всея земли русские, и привлек еси к себе знатное и худородное, мудрое века сего и немудрое, вопиющее к тебе сицевая. Радуйся, гради верху горы своей, радуйся, светило мрак неведение прогоняющее, радуйся, вся немощная врачуя, радуйся,
Отрекся от бед и причинений вражеских избавляй. Радуйся, печальник, утешителю, радуйся, жаждущий духовный напоителю, радуйся, хитрословесного мудрого века сего обличителю, радуйся, многих заблудших на путь истины направителю, радуйся, преподобный Амвросие, Бога мудрый учителю веры и благочестия. Странникам и пришельцам в земном мире предстал еси, взыскующим града небесного, и понесла еси тяготы и немощи, ищущего у тебе помощи ближнего. И так исполнил еси закон Христов, поя с благодарением Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Весь огнем божественной любви исполненный, крест многотрудной болезни телесных пронесу еси через все твои иноческое житие, терпение стяжав душу твою по слову Евангелия Христова, и всех нас научил еси безропотному крестоношению зовущих ти. Радуйся, вожди ищущих спасения, радуйся, образи истинного послушания, радуйся, сам тяжкие недуги до конца претерпевый, радуйся, приходящие к тебе болезни, печали терпению научивы. Радуйся, пастырь твои, я изрядной души попечителю, радуйся, алчущий жизни вечной обитателю, радуйся, видимый покровителю, радуйся, непокорный к воле Божией вразуми. Радуйся, преподобный Амвросие, Бога мудрый учителю веры и благочестия. Все естество человеческое в болезнях и телесных немощах испытал еси, плод распялся страстьми похотьми, и молитвы неустанно отгонял еси, напасти искушения лукавых духов, и тем все научал еси противостать и козням дьявольским, взывая с верою Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Эти истосы мудрых, не ведавшие силы веры православные, отметалось и Словом Божиим, и чистым житием Твоим, и воистину воссиял еси, яко святозарный стол благочестия и хранитель святоотеческого предания, усердно прилагая древнее Писание Церкви, письмена удобовразумительные, мы же дивящиеся трудом Твоим воспеваем сице. Радуйся, веры правы, Адама, жития по вере крепости, радуйся, духа благочестия насадителю, радуйся, добродетели христианский сеятелю, радуйся, подвигу старчества преуспеяние, радуйся, множество иноков духовное просвещение, радуйся, приведи тебя по спасению, радуйся, обратимы многие грешные к покаянию, радуйся, преподобный Амвросие,
учителю веры и благочестия. Постися взыскующим Царства Небесного с помощью Твоя, верный путеводитель явился Иси, мирские духовные управляя, наконец жилец своих многое труды положилось и обитель Шамардинскую Богим устрояя, да сестры тая обретут душевный покой и спасение, воспевающий песнь хвалебную Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. И прибежище было сичадом Твоим, молитвами неусыпными от демонских наваждений охраняя, на невидимую брань с духе злобы вдохновлялась и гордость и славолюбие смирением упраздняя, тем же радующийся зовем Ти. Радуйся, стрелы вражей угасимый, радуйся, демонские полки победи. Радуйся, пленных от духов злобы освободивый, радуйся, из темницы страсти многие души изведы, радуйся, любовью и молитвами заблудшие к Богу обративы, радуйся, сироты, вдовиц добрый попечителю, радуйся, водительство и на копы, и на ким богоносный свидетелю. Радуйся, смиренно, мудрее и кротости, добровластный проповедниче. Радуйся, преподобный Амбросие, Бога мудрее, учителю веры и благочестия. Печали всем, к Тебе с верой и любовью притекающим, до конца дней своих был и сичадолюбивый Отец страждущих и обремененных, чающих утешение души, тем же неложно прославляется Тобой Бог, дивный во святых своих, зовущих непрестанно Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. Добродетели, видишь в Тебе все концы страны нашей, Отче наш Амбросие, яко в терпении и смирении земное странствие скончал Иси и исполнил Иси вся, я же заповеданном Христос во святем учении, и приселился Иси от земли на небо, вниде в радость Господа своего, яко верный раб Христов, тем же радующийся вопием Ти таковая. Радуйся, слуга усердный, сотворимый волю Господина своего. Радуйся, воине Христов, суету житейскую оставили. Радуйся, Богу единому послуживый. Радуйся, все заповеди Божии исполни. Радуйся, обители небесные, удостоивайся. Радуйся, горние славы, приобщивайся. Радуйся, наследниче жизни вечная. Радуйся, угодниче Божий грехами. Радуйся, преподобный Амбросий. Благодати Божие, сокровище некрадомое унаследовал Иси,
и тихое безмятежное пристанище на небесах обрел еси. Действием же промысла Божия дни торжествуемого тысячелетия крещения Руси, прославленный клику святых причислен был еси. Ныне ублажающе память твою святую поем си. Аллилуйя! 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 Поющее твое всероссийское прославление и обретение честных мощей твоих, возносим Ти, яко благоухание кадильное, смиренные наши молитвы, не забуди чад Твоих, почитающих имя Твое святое и взывающих Тебе благодарение. Радуйся, Руси, божественного несметия, те заименитый. Радуйся, церкви православная, честная, похвалу. Радуйся, лика святых угодников причастниче, радуйся, сонма преподобных отцесотаинниче, радуйся, пред престолом Бога Всевышнего наш первый предстателю, радуйся, пред судом Божиим наш светлый ходатаю, радуйся, на странствующих мир доли плачевный путеводителю. Радуйся, о всей земле российской неусыпной молитвенниче. Радуйся, преподобней Амбросие, Богом мудрый учителю веры и благочестия. О дивный угодниче Христово чудотворче, преподобней старче наш Амбросие, прими ныне малое моление, недостойный чад Твоих, не остави нас в скорбях и болезнях, приди, простри руку помощи, настави нас на путь покаяния и спасения, во еже избавитесь муки вечные, да Тобою присно славим Бога, вопиющий Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя! Христов и чудотворче, преподобней старче наш Амбросие, прими ныне малое моление недостойных чад Твоих, не остави нас в скорбях и болезнях, приди и простри руку помощи, настави нас на путь покаяния и спасения, во еже избавитесь муки вечные, да Тобою присно славим Бога вопиющий Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя! Амбросие, прими ныне малое моление недостойных чад Твоих, не остави нас в скорбях и болезнях, приди и прости руку помощи, настави нас на путь покаяния и спасения, во еже избавитесь от муки вечные, да Тобою присно славим Бога вопиюще. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангельскому житию подражая, отвергл еси вся красное и скоро приходящее тленного мира сего,
и стопы свои направил еси к духовному учителю и прозорливцу, старцу Илариону, да наставит тебя на путь истинного жительства и благословит на подвиги спасения. Он же, провидев грядущее твое богоугодное житие, посла тебя в обитель Оптину, и там ты обрел еси себе доброе пристанище, сие увидевши таковое Божие изволение о тебе, глаголем сицевая. Рады все благом избранные образы благочестия родители, рады все изволение твоим Господа возлюбили, радуйся книжней мудрости, усердия от юности имели. Радуйся, святых отцев, духоносное учение познавы. Радуйся, скоро гибнущих благ мира сего отвержение. Радуйся, нетленных сокровищ, неосплатные желания. Радуйся, Божие произволение, спасение души твоей славы. Радуйся, благословение на путь монашеский получили. Радуйся, преподобный Амвросие, Бога мудрый учителю веры и благочестия. Избранные угодничи Божии, чудотворчи, великий старче Амвросии, оптинское похвалу, и всея Руси дивный наставничи, прославляющие твои в подвизах изрядное житие, приносим ти многохвальные пение. Ты же, яко имей дерзновение ко Господу, молись о всех нас, чадях твоих, со умилением зовущих. Радуйся, преподобня Амвросие, богомудрый учителю веры и благочестия. Радуйся, преподобня Амвросие, богомудрый учителю веры и благочестия. О преподобному и богоносному отцу нашему Амвросию, старцу оптинскому, с умилением помолимся. Преподобный отче наш Амвросие, моли Бога о нас. О великий старче и угодничий Божий, преподобный отче наш Амвросие, оптинское похвало и всея Руси учителю благочестия, славим Твое во Христе смиренное житие, им же Бог превознесе имя Твое, еще на земле Тебе суща, наипаче же венчатя небесную честью, подшествие Твоем чертов славы вечные, прими ныне моление нас, недостойных чад Твоих, чтущих Тя и призывающих имя Твое святое, избави нас Твоим предстательством пред престолом Божиим от всех скорбных обстояний, душевных и телесных недугов, злых напастей, тлетворных и лукавых искушений, ниспосли Отечеству нашему от великодаровитого Бога мир, тишину и благоденствие, буди непреложный покровитель, святые обители сия, в ней же преуспений сам подвязался иси, и угодил иси всеми в Троице славому Богу нашему, ему же подобает всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Премудрость. Пресвятая Богородица, спаси нас. Честнейшая Херувим и славнейшая без сравнения Серафим, без истления Бога Слово Рожшее, сущая Богородица, тебя величает. Слава
Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, преподобного и богоносного Отца нашего Амвросия, старца Оптинского, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человека любец. Господи, помилуй.